Всем привет! Мы сейчас с проездом в Минске, но у нас достаточно времени, чтобы тут погулять, полазить. И мы сейчас будем придумывать что-то интересное. В общем, погнали. В общем, парни, что, поднимемся на одну из башен, вот эти, эту или эту. Архитектура вроде прикольная. Блять. Чуваки, давайте по одному, она шатается. Тут просто пролета нету. Она шатается. Лестница реально адовая. Сейчас 5:51 утра. Мы в Минске. И уже вот на крыше возле вокзала. Вот залазит Серый. Там еще Борис. Виталий. Вот мы наверху уже. Посмотрите, какой офигенный восход. Как восход? Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the... Так, первый пошел, сейчас мы будем двигаться уже дальше. Идем вот на такой вот дом, там паутина на крыше, короче. Да, поднимаемся, какой там этаж. 4 этажа. Тут просто беспредельно много камер, это очень много. На одной стороне 7 штук, блин, на одной стороне, там где подъезд. Охереть высота. Потрубили бы сюда. Так, ну что, мы сейчас будем залазить по этой штуке. Наверное, Серега подсадит. Или давайте на плечи сяду, короче, пробую там. Плечи, а ты потом Потом я уже руками зацеплюсь, если... Пробуй. Жди. Я подожди. Что-то неудобно. Толкни еще. Получилось. Лоу. Так, квадриком. Надо было с руки запускать. Что там, минус пропеллеры? Не-не-не, вроде все хорошо. Да ладно. Опять квадрик, который раз он. Очень жаль, что квадрика ничего не поснимаем с Минска. Короче. Ну ладно. Охереть высота. У нас в Бресте таких зданий нет. Офигеть.
Смотрите, какая тут конструкция крутая. Это было эпик. Такой ветер жесткий. Меня просто сдувало, я ничего не слышал. И эта штука тряслась. Сегодня очень сильный ветер. Реально очень сильный прям. Залаз реально офигенный. Вот что я называю именно залаз на дом. Короче, крутой жилой комплекс. Сейчас мы туда погоним. Должно быть ништяково. Идем 25 этажей пешком, потому что лифт тут не работает. Вот прикол.
чилим на Немиге. Чисто. Чё по New Balance там, пацаны? Короче, Серый, когда запускал квадрику, он ударился перилом, мы это не предусмотрели и не получилось заснять. Короче, нормальные кадры с высоты, но и даже у меня GoPro я свою потерял недавно, поэтому извините за качество, если чего. А так вот там у нас сзади дом, вот такой. Это вообще самый элитный дом в Минске, самый дорогой. И, ну, в самом центре находится. Я думаю, попробуем забраться туда сейчас. Нет. В общем, мы чудо-образно попали в падик. Серый, волнуешься немного? Ну, есть такое. Да, есть. Короче, потому что типа дом элитный. Хотелось бы, конечно, тут попасться или что-то типа того. Это реально топчик. Реально могем, брестские руферы могут, умеют. Все так же чилим на Немиге. Здесь так всего лишь сидим, а тут всего лишь так обрыв, этажей так 20 чем-то. А? Да, мы пешеходки мусора прошли, но Серый решил спускаться, а мне так не хочется отсюда уходить.